После тушения костра двумя огнетушителями огонь легкий остался. Теперь мы попробуем попользовать одеяло для того, чтобы потушить именно угли, а не целый горящий костер. Надо было еще с собой, пацаны, воды взять. Сейчас посмотрим, что Угу. Выходи из дыма. угли горячие, костер хорошо разожгли. Видно, что дымят. Ну да, там нормально так, температурка была. Прям вообще неплохая. Смотрим. Ну там вот палочка горит. Раскидываем костер. А сколько сейчас человек на игле? Ну из 75 осталось 33. 74. Это не было, да, еще одного? В смысле? Отсева не было еще? Ну вот первый отсев был. Это не для протокола. Так. Так, смотрим, что под одеялом у нас. А сейчас он перестанет. Побей его чуть-чуть. Видим, что вроде Не, ну оно дымит, из-под него сильно дымит так-то. он дымит, когда тухнет. Ну это понятно. Пробуем поплотнее положить. Мы там уже посмеялись, что пока за время игры там каждый свой канал на ютубе успеет раскрутить уже. Ну, да сколько видосов-то выкладываем, то Угли по одному. разгреваем, в принципе, они начинают тлеть, уже не гореть. Открытым пламенем ничего не горит у нас. Основное костровище накрыто одеялом. Сейчас посмотрим, подождем пару минут, что там у нас получится. Надо было картошки с мясом все-таки взять. Картофана туда бы сейчас закинули. Так, ну что, давай посмотрим. Что, снимаем? Ну вот. Это уже другое дело. Костер без... Точнее, угли без единого признака огня. Костер развалили. А, вон огонек проявился. То есть отсюда вывод. Тушить нужно разгребенный костер, а не когда все лежит кучей. Да. Так ничего не выйдет. Все, Илюха, помаши привет всем. Да, два огнетушителя и одеяло. 3 бойца не справились, чтобы затушить простой лесной костер. Пожарники из нас пока посредственные. Пожарные. Пожарные. Это еще один маэстро сидит.